Сегодня мы с вами поговорим про легочные заболевания. Я возьму как пример, наверное, самую такую тяжелую, одну из самых тяжелых форм– это астму. Но мы с вами говорим обо всех легочных заболеваниях, включая кашель. Да, то есть любые проблемы, которые происходят именно с легкими. Что с этим делать? Как восстановить, как вылечить кашель быстрее? Как не погибнуть от ковида или других легочных заболеваний, которые еще, конечно же, будут. И я думаю, что даже на моем веку я еще столкнусь со следующей пандемией. Запуском процесса астмы является стрессовая ситуация, связанная со страхом смерти. Даже детишки рождаются уже астматиками. То есть, находясь в утробе мамы, особенно при родах, когда пуповина перематывает шею, детишки начинают, не забывайте о том, что в утробе мамы они все же не дышат легкими, они питаются и дышат через эту пуповину. Но из-за того, что она перевязывается, перетягивается, перекручивается, то есть не всегда через горло, да, то есть оно обычно просто часто через горло, но как-то по-другому. Кислорода недостаточно, дышать ребенок не может. То есть, еще раз, нужно вот этот момент точно понять. Ребенок, находясь в утробе мамы, передавленный через шею пуповиной, задохнуться не может, потому что он не носом дышит, не ртом, а через пуповину. Но сама пуповина, если она перегнута, перевязана, может привести к тому, что ребенку будет недостаточно кислорода. И тогда он уже рождается. То есть страх смерти возникает и у любого взрослого человека, может быть спусковым крючком для того, чтобы человек заболел астмой. Но это, конечно, не единственная проблема, которая существует, поэтому, еще раз говорю, это спусковой крючок. Пережитый стресс, связанный со страхом смерти. Почему? Потому что, например, без питания мы можем жить достаточно долго. Ну, даже на голоде люди сидят по 40 дней. Без воды человек может тоже прожить несколько дней. А вот без кислорода, 10 минут максимум. Страх, еще раз говорю, страх смерти– это самый сильный толчок именно для запуска процесса в легких. Но причина, опять-таки, не только это. Это, конечно же, и паразитоз легких тоже может быть причиной астмы. Как правило, это живут там лямблии, но не обязательно. Могут жить и какие-то другие черви, паразиты. Поэтому, конечно, паразитоз обязательно мы чистимся от паразитов. Дальше что может быть? Когда кровь густая и нормально не может работать, подойти к клеткам легких. То есть нам нужно восстановить нормальную текучесть крови. Это тоже очередная причина. Как можно себе помочь? В принципе, я уже много раз рассказывал. Это и работа с диафрагмой. Почему? Потому что диафрагма, сжатая диафрагма, передавленная диафрагма прекращает нормальную работу легких, в том числе. То есть легкие не могут открыться. То есть вот диафрагма, и в норме легкие должны ее прокачивать при дыхании. Вот такое движение. Если диафрагма находится в стрессе, то легкие не прокачивают, они ударяются, идут назад. Ударяются обратно. Поэтому, когда полные люди, наверняка так часто видели, такие со вздутыми животами, дыхание такое, короткое дыхание. Легкие не могут открыться, не могут полностью набрать кислород в легкие, не могут продавить диафрагму, а получается, они набирают воздуха не очень много. И постоянно нехватка воздуха. Поэтому дышится часто, маленькое, но и дышит часто. Поэтому диафрагму обязательно. Расслабить диафрагму. Опять разобрать причину, почему диафрагму. Потому что как есть на физическом, так и на психическом уровне, на психосоматическом.
Это может быть, конечно, всевозможные испуги с психосоматики, но до элементарного напряжения, например, желудка, который от напряжения поддавливает саму диафрагму. Так тоже может быть. Либо вздутый кишечник. Он вздулся, спереди он вывалился, а сверху он просто давит на желудок и давит на печень. От этого желудок начинает тоже сжиматься, потому что у него постоянно давит, а у него внутри ничего нет, у него пустота внутри, и он вынужден просто, чтобы его не размекушило, да, напрягаться. Поэтому диафрагма обязательно, паразитарка обязательно. Банки – самый простой способ. Банки для чего? Для того, чтобы вытянуть застои. Потому что не забывайте, еще раз, паразиты, если покушали, они обязательно покакают. И это весь мусор, этот застойный, надо вытянуть, убрать. Конечно, этим работает кровь, как может работать лимфа, но нужно обязательно в этом случае помогать. То есть баночки поставили. Что хорошо работает? Простукивание, всевозможные вибромассажеры. Либо руками можете простукивать, может, вплоть до молотком. То есть есть такие молотки для покрытия ламината. Они с резиновой таким набалдажником. Есть специальные методики, я просто говорю вам в двух словах. Есть методики, нужно пройти просто обучение, и выбивается через войлок, например, либо через пробку, выбиваются легкие. Ну, чтобы не повредить, естественно, ребра, потому что ребра очень легко можно повредить. Они не настолько сильные. Особенно после 40 лет, когда уже становятся более хрупкие. Что еще? Ну, например, как остановили туберкулез в 1920-21 года в России? Употребление масла. Животные жиры. Нужно употреблять животные жиры. Сливочное масло обязательно к употреблению. Об этом не говорится, но четко знаю. В вооруженных силах, например, я служил в России уже, и Советский Союз был переход, на тот момент есть было нечего вообще. Но масло нам давали. Очевидно, что в армии ничего не дадут лишнее. То есть еды не было. А масло обязательно нам давали. Поэтому употребление масла сливочного в районе где-то 15 грамм утром, 15 вечером, да, то есть вот эти 30 грамм масла в день считается очень полезно и полезно для легких. Любые легочные заболевания, не только астма, любые легочные заболевания, употребление масла. То есть они что делают? Они подмазывают и замазывают вот эту пленку, покрывают на легких, от чего и вирусы передаются значительно хуже. То же самое к этому можно будет отнести и ковид. Вот, например, когда я болел ковидом, или да не только я, или вспомните, когда вот раньше, еще не знаю, мама нам это делали, да, то есть горячее молоко с маслом при кашле. Пожалуйста, при кашле можно использовать. Это тоже очень хорошо работает на легкие. Дальше, если есть температура, то можно добавить еще ложечку меда. Это еще поможет сбить температуру. Вот таким вот образом можно это все делать. И это поможет восстановить организм и брать астму. В том числе, то есть любые легочные заболевания мы лечим таким образом. Что еще хорошо для легких? Если есть вирусные заболевания, вот помните, пандемия была ковида, не обязательно только ковида, любые вирусные заболевания касаемо легких. Берете 1 литр воды до кипятка, туда столовую ложку соды, ставим, накрываемся одеялом и дышим. То есть пока пар идет, она там кипит, вы можете размешать еще ложкой, она будет и дольше идти. И за счет пара она будет поднимать соду, и вы этой содой будете дышать.
Сода убивает вирусы. Это вот очень хорошее средство при любых легочных заболеваниях, включая ковид. Конечно же, это касается и туберкулеза, потому что, ну, по сути, это тоже легочное заболевание. А, Чуть-чуть есть специфики, но вот если вы это будете все делать, вам в любом случае, ну, будет облегчение, помощь, а возможно и даже все уйдет. Вот все-таки подумайте, откуда у нас туберкулез сам по себе? Это влажный замкнутый воздух и стрессы. Где это? Ну, обычно, скажем так, в местах не столь отдаленных. И вот очень многие заболевания происходят именно там. Замкнутое пространство, влажный, сдавленный воздух, плохое питание. Ну, понятно, что питание не будет сильным там, разнообразием отличаться. И стрессы, постоянный страх смерти. Прекрасное место для туберкулеза, астм и всевозможных легочных заболеваний. Друзья, если вам понравилось видео, пожалуйста, подписывайтесь, пишите комментарии, ставьте лайки. Я буду рад любым комментариям, которые вы напишите.